Немного о любви к лету. Лето – это когда ты идешь по улице, а солнечные лучики лезут к тебе целоваться. И приходишь домой и весь зацелованный. Летом надо жить на даче, носить ситцевые платья, соломенные шляпы и обгорелые плечи, купаться в речке, есть укроп прямо с грядки, собирать на лице веснушки и гербарии в книжке, и ни о чем не беспокоиться, ни о чем. Включи свое внутреннее солнце, и мир улыбнется тебе. Бывает все на свете хорошо, в чем дело, сразу не поймешь, а просто летний дождь прошел, нормальный летний дождь. Как же я люблю лето, а ты? Если да, то нажми «Нравится». С вами была Лара Шум. Подписывайтесь на мой канал и расскажите об этом веселом видео своим друзьям.